всего, у меня, лично если мое мнение, очень благоприятное впечатление оставила сама игра. Я скажу, что даже для болельщиков или для специалистов, наверное, было что посмотреть. если касаться анализа, ну, так, по горячим следам, по-быстрому. Значит, мы смазали начало игры, где-то позволили сопернику получить уверенность. Но понятно, дома они попытались забить быстрый мяч, что получилось. У них мы где-то не, не, не согласованно сыграли в центре обороны, но это так сейчас тяжело, надо посмотреть, кто там конкретно и как. вот и получалось, очень неприлично контролировал мяч, используя своих фланговых, очень быстрых футболистов. Хороший был контроль, поэтому нам было где-то первые минут 15-20 тяжело. Но может быть я скажу, что пропустив мяч, мы-то успокоились. Не скажу, что это хорошо, что мы пропустили, но, может быть, оно и нам где-то и помогло, потому что успокоились, какая-то какой-то груз у нас упал, мы выровняли игру, что-то начало получаться в атаке, цеплялись, убегали флангами, где-то зарабатывали штрафные, видите, один из них увенчался голом, мы забили великолепный мяч. Вот. Вторая, что касается второй части, второго тайма, ну, я скажу, что там бескомпромиссная борьба, плюс и команды играли на атаку, многие-то, да, понятно, чуть больше действовали в обороне, хотя искали моменты, которые могли. Сделать. Ну, так игра получилась, я скажу, что очень высокого уровня, как бы не для осени. Это удивительно, как двигались футболисты, что одной, что второй команды люди, выходившие на замену, поддерживали темп. Я скажу, что ну, здесь э, всегда традиционно команда занимает ведущие позиции, но была смена, и я вижу, что кардинально как бы, изменилась стиль игры я не хочу никого там, у Яровенко был свой стиль игры, приносящий результат. Здесь я вижу, что видно очень, как работает тренерский штаб. Прям приятно приезжать играть с такими командами. А тут еще так сложилось, что мы как бы соседи рядышком, и я не так... Бескомпромиссная борьба все время, никаких таких проходных матчей не бывает. Я не помню, честно, чтобы там кто-то как бы счет не складывался, но борьба стоит до последней минуты, что и было на поле, поэтому ну, мне, мне, я ну как сказать, хорошая атмосфера на стадионе, было очень сегодня, как бы, приятно играть и атмосфера, плюс футболист прямо этот дух приходил к нам на лавку, ну это было, эмоции захлестывали, было очень приятно, честно побольше таких игр и таких команд а вот, которые Играют, и сами как бы, ну, это по-футбольному уже дает играть. Поэтому скажу, что сегодня шансы 50 на 50. Ну так и получилось. Хотя, видите, атаки туда и туда пошли. Туда и туда, туда и туда. Ну у нас чуть-чуть ситуация сложная. Но это наоборот нам, нам хорошо. Это нас закаляет. Мы чуть-чуть остались -чуть без нападающих, так сказать, из трех один, поэтому играем шесть Но это и хорошо мы ищем моменты, какие-то игровые связи, какие -то, нам, нужно мы набираемся опыта очень хорошо, что-то не хочу сказать, что люди травмированы, но как бы это идет все равно на пользу. Вот. Поэтому я хочу сегодня поздравить обе команды с достойным футболом. Пожалуйста, вопрос. Александр, Панасенко давно отрабатывает такие штрафные фемели, и даже не сейчас с такой позиции. Отрабатывает, знаете, подошел, ударил, попал. Ну, во-первых, конечно, просто так он туда не подошел. Это он бьет из-за того, что он... из опыта работы, который мы с ним работаем, мы видим, у него вообще шельный удар. Что в движении он такой же мяч мог забить сейчас в Чернигове, только сходу. Двигался, как дал просто, но ну, невероятной силы. Удар, мяч, мячи сейчас такие шальные, летят по такой траектории. Просто попал вратаря, не убил его мячом. Поэтому, да, я не буду скрывать, у нас есть группа футболистов, есть мы с ними специально работают над стандартами тренеры, которые мне помогают. Поэтому я скажу, что слава богу, мы забили мяч из-за слова тренеров. Я как бы косвенно к этому отношусь. Вот, потому что там, принимаю со стороны участия, смотрю, где-то учаю. А, в основном работает мой помощник по этим делам. Поэтому я ему благодарен, а, что мы забиваем. Ну, хотелось бы почаще, потому что, ну ничего, уже, уже хорошо. Тут уж говорят, не забиваем со стандартов, вот забили, ну слава Богу, тут такое дело, знаете. Поэтому наигрываю, да, мы работаем, я не скрываю. Поэтому ну, пошел результат хорошо. Тут то а, боюсь даже об этом. Сергей Александрович, мы ради вашей вашу команду. А вы ведь чувак еще сегодня на второй поразку. В первом туре 0-2 будет прагнуть взять реванш. Конечно, поменяли, тем более, что вспоминая эту игру, «Ахтырка» имела в первом туре подавляющее преимущество на «Знамени», не забила несколько мячей, 100%, так скажем. И нам улыбнулась удача, футбольный бог. Поэтому, так если взять статистику, последние Два, если я не ошибаюсь, матча мы как бы да, у нас был перевес, мы выигрывали, Поэтому нам в психологическом плане было тяжелее, потому что пошли уже как бы там как я, ну, неудобный соперник. Ну а все время же надо подтверждать, а команда, по, вы видите, один из туров не проигрывала, показали, мало того, показывает великолепный футбол. Конечно, и поэтому я футболистам это сказал, что для нас нам тяжелее сегодня было сто крат просто из-за того, что нас считали якобы как бы фаворитами какими-то небольшими в плане каких-то в свете последних игр. А это всегда давит на футболиста. Поэтому, может, и такая нервная минут 20-25. Вот. Конечно, конечно, знаю. Все? Спасибо большое. Спасибо.